Всем добрый день! Я вас приветствую на моем канале «Уютный мир игрушек Амигуруми». Меня зовут Катя. Сегодня у нас третья часть, заключительная. Мы с вами вяжем одежду для тигрули. В мастер-классе мы будем с вами вязать комбинезончик и шапочку. По поводу платьишка я оставлю вам ссылочку, как вяжется такое платьишко. Оно абсолютно простое и легкое. Вязала я крючком номер 2,5 и пришивала фатин с другой стороны. Это все в мастер-классе говорится, так что проходите, вяжите. Фатин я использовала простой, он продается в таких вот бобинах. Метраж, к сожалению, я вам не скажу, сколько я потратила, потому что я пришивала и не отрезала. Только когда уже пришила полностью платье, тогда я уже отрезала. Но здесь, смотрите, у меня частые складки. Я очень часто складывала и пришивала, поэтому чтобы платьишко было пышное и ажурное. Вот такой вот размер здесь идет, по-моему, 20 сантиметров, да, если мне не изменяет память. Сейчас я измерю. 22 сантиметра. Я складывала пополам его. И вот так вот гармошку складывала и пришивала, даже не обрезала. То есть вот эта вот длина платьишки полностью идет снизу, как и фатин. В общем, вот такое платьишко у нас получается. А сейчас мы с вами приступим к вязанию комбинезончика. Начинаем наше вязание с 30 воздушных петель. Закрепительную. Кстати, взяла крючок я 2,25 на полразмера больше, чем я вязала игрушку. Так, набираем 30 воздушных петель. Раз, два, три, четыре, пять, 30. Теперь делаем 2 петли подъема. Это для наших столбиков с накидом. Делаем накид на крючок. И в обратную сторону мы провязываем 30 столбиков с накидом. 30 петлю мы провязываем. Раз, два. И так далее до самого конца провязываем столбики с накидом. 3, 4. Закончили с вами вязать ряд. Делаем 2 петли подъема. Разворачиваем наше вязание. Будем считать, что мы закончили первый ряд. Начинаем второй ряд. Во втором ряду нам с вами нужно сделать прибавки для плечиков. Поэтому провязываем 5 столбиков вперед. Вяжем все столбики с накидом. Раз, два, три, 4, 5. Теперь нам нужно сделать 3 прибавки через столбик. Делаем прибавку. Столбик. Прибавка. Столбик. И последняя прибавка, третья. Провязали 3 прибавки. Теперь мы провязываем вперед 10 столбиков с накидом. 1, 2, 8, 9, 10. Теперь нам нужно повторить, что мы делали в начале. Делаем прибавку. Столбик. Опять прибавка. Столбик. И последняя прибавка. Один, два, три. Угу. И теперь заканчиваем ряд 5 столбиками. Раз, два, 3, 4, 5. И в этом ряду, во втором, у нас с вами должно получиться 36 столбиков.
Опять делаем петлю подъема, 2 петли подъема. Нам нужно сделать такие же прибавки, как и во втором ряду, только здесь мы сначала провязываем 6 столбиков. Раз, два, три, 4, 5, 6. Прибавка. Столбик. Вторая прибавка. Столбик. Третья прибавка. Теперь вперед провязываем 14 столбиками с накидом. 1, 2, 3, 4. Провязали 14 столбиков. Теперь делаем прибавку. Столбик. Вторая прибавка. Столбик. И третья прибавка. Заканчиваем ряд 6 столбиками с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Делаем 2 петли подъема, разворачиваем наше вязание. Начинаем с вами вязать 4 ряд. Сейчас у нас с вами провязано 42 столбика. Теперь провязываем вперед 7 столбиков с накидом. 1, 2, 3. Продолжаем также делать прибавки на плечиках. Делаем прибавку. Провязываем вперед 2 столбика. Раз, два. Опять прибавка. Два столбика вперед. Третья прибавка. Раз, два. Теперь мы провязываем вперед 14 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 14 провязали. Теперь делаем прибавку. Провязываем 2 столбика вперед. Раз, два. Опять прибавка. 2 столбика вперед. И третья прибавка. Теперь заканчиваем ряд 7 столбиков вперед. Все вяжем с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и последний 7. Делаем 2 петли подъема, разворачиваем и начинаем с вами новый ряд. Так, 2 петли подъема мы сделали. У нас в ряду 48 столбиков. Теперь в следующем ряду, это получается у нас с вами 5, да, будет 1, 2, 3, 4. В 5 ряду мы будем с вами делать отверстия для наших ручек. У меня же это 7 столбиков мы с вами провязываем вперед.
6 воздушных петель, это у нас отверстие для ручек. Провязываем спинку и повторяем такое же действие с другой ручкой. Разворачиваем наше вязание и провязываем 7 столбиков с накидом в одну сторону. Раз, два, три, 7 провязали. Делаем 6 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6. Нахлёст на крючок. Считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6. И в седьмую мы провязываем с вами столбик с накидом. И теперь мы с вами вяжем. Провязываем вперед еще 21 столбик с накидом. И спинка у нас получается 22. 22 мы уже начали. Провязываем вперед 21 столбик с накидом. 1. Провязали с вами 21 столбик без накида. Теперь делаем 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Захлест. Отсчитываем внизу 1, 2, 3, 4, 5, 6 и в седьмую провязываем. И заканчиваем ряд 6 столбиками с накидом. Так, смотрите, мы с вами уже провязали 5 рядов, сделали отверстие для наших ручек. Теперь 6, 7, 8 ряд мы вяжем без изменения, а в 9 ряду мы с вами будем делать отверстие для хвостика. Поэтому сейчас мы вяжем 3 ряда и встречаемся в конце 8 ряда. Все так же продолжаем вязать столбиками с накидом. Закончили 8 ряд. 9 ряд поднимаем 2 петли подъема, провязываем 20 столбиков с накидом и встретимся в конце 20 петли. 1, 2, 3, 19 и 20. Теперь делаем 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид на крючок. Отсчитываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ой, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 провязываем. И заканчиваем ряд столбиками с накидом. Довязали с вами 9 ряд, делаем 2 петли подъема, разворачиваем и без изменений вяжем 10 ряд до конца столбиками с накидом. Мы с вами закончили 10 рядов. Теперь давайте возьмем нашего тигрульку и примерим. Нам нужно сейчас отсчитать, сколько рядов нам вязать еще вниз, и потом будем соединять наш комбинезончик. У каждого вязания разное. У кого-то будет подлиннее туловище, у кого-то покороче. У меня же разница с первым тигрулей. Вот этот вот, он немножко побольше. То есть и мне сейчас нужно измерить еще. То есть сильно не натягивайте, просто так вот, да, примеряете, одевайте на хвостик комбинезончик и смотрим. Мы сейчас будем провязывать с вами 11 ряд и 12, да, чтобы у нас ножки были свободные. Если вы смотрите и предполагаете, что 2 ряда вам будет много, да, например, что у вас уже, то достаточно будет одного провязать. Если же нет, то вы вяжете вместе со мной 2 ряда, 11 и 12. Мы с вами провязали ряды, теперь нам нужно соединить наш комбинезончик. Делаем это за петлю, за одну сторону петли и провязываем соединительный столбик.
Теперь поднимаем 2 петли подъема и заканчиваем ряд без изменения столбиками с накидом. Провязываем до конца ряда столбики с накидом. Смотрите, я дошла уже до конца ряда, я провязываю последний столбик с накидом. Следующий ряд я не делаю петли подъема, я продолжаю вязать дальше. Где мы делали 2 петли подъема, я под них ввожу столбик и вяжу дальше ряд. Все, продолжаем дальше вязать. Также без изменения до конца ряда. Смотрите, мы с вами довязали 2 ряда. Теперь смотрим наш стык. Чтобы такого стыка у нас не было неровного, распускаем 3 столбика. 1, 2, 3. Провязываем. Первый полустолбик с накидом, обычный столбик и соединительная петля. Все, мы выровняли, да, наш комбинезончик. Теперь нам нужно соединить наш комбинезончик и выбрать место для наших ножек, да. Мы просто провязываем. Нам нужно провязать с вами 2 столбика. Захватываем все 4 стороны комбинезона и провязываем обычные столбики. 1, 2. Теперь одну ножку мы с вами продолжаем вязать по кругу 2 ряда столбиками с накидом. То есть делаем одну петлю вверх и провязываем столбики с накидом по кругу одной ножки. Хочу показать вам, как я просто провязываю также здесь столбиками с накидом. Немножко неудобно. Я не делаю столбики подъема, я просто провязываю дальше. А здесь уже захватываем. Здесь, да? Просто как это выглядит под ножками, да? Все, видите, аккуратненько идет с переходом. И дальше вяжем второй ряд без изменения по кругу. Смотрите, здесь то же самое. Заканчиваю ряд. И чтобы выровнять нашу ножку, делаю сначала полустолбик, обычный столбик и соединительный столбик. Теперь, чтобы сделать наш комбинезончик красивым, нам нужно сделать окантовочку. Теперь мы вяжем обычными столбиками, цепляемся за переднюю стенку петли. За переднюю стенку петли и провязываем по кругу без изменения. Провязали ряд за переднюю стенку петли. Теперь мы провязываем последний ряд, но уже захватываем за все стеночки и провязываем столбиками обычными. Встретимся в конце ряда. Провязала ряд, теперь делаем соединительный столбик и воздушная петля. Вытягиваем ниточку, отрезаем
Хорошенечко подтягиваем. И эту ниточку надо будет спрятать нам. Теперь смотрим, поправляем наш комбинезончик. Все. Наша одна ножка от комбинезончика готова. Ниточку прячем вовнутрь. Теперь нам нужно сделать такой же процесс со второй ножкой. Нам нужно ввязаться в этой части. Ввязываемся в части, да? Столбик провязываем обычный. Дотягиваем петлю. Здесь петлю можно не обязательно делать подъемом, потому что у нас будет все равно скос. И провязываем столбики с накидом по кругу 2 ряда. Неудобно. Все, как провяжем 2 ряда, встретимся с вами в конце. Так, ну что, мы 2 ряда провязали. Теперь продолжаем вязать, цепляя за переднюю стенку петли ряд. А второй ряд мы уже провязываем, цепляем за 2 стеночки петли. И все, и наша вторая штанина готова. Встретимся, когда уже провяжем все, или остановиться на втором ряду. Провязали ряд за переднюю стеночку. Теперь мы цепляем за 2 стеночки и провязываем последний ряд. Мы провязали с вами ряд. Я делаю последний соединительный столбик и воздушная петля. Вытягиваем ниточку и отрезаем. Ну, я уже тут начала примерять. Ниточки не забудьте все спрятать в конце нашего вязания. Давайте примерим наш комбинезончик на тигрулю. Так, здесь смотрите, здесь уже по желанию можете пришить пуговки, либо сделать захлесточки, да, петелечки. Теперь смотрите, нам нужно завернуть наши уголочки и протянуть цепочку из воздушных петель, то есть сделать веревочки и протянуть вдоль шейки. Сейчас мы с вами пришьем уголочки вот так вот. Да, загибаем просто немножко загибаем и пришиваем уголочки. Делаем воротничок, да, как бы. Все. Как пришьем, так встретимся. Теперь берем ниточку контрастного цвета и провязываем цепочку из воздушных петель, чтобы наша веревочка охватывала шейку и красиво вот так вот свисала. То есть я, честно говоря, не измерила, сколько здесь сантиметров, но вот так вот просто смотрите и прикладывайте на игрушку и измеряйте. Я провязала цепочку из воздушных петель. Это примерно у меня 50 сантиметров сейчас получилось. Отрезаем ниточку, вытягиваем хвостик, затягиваем со всех сторон хорошо. Лишние ниточки отрезаем. Я буквально оставляю 3 миллиметра на хвостиках. Так, лишнее все убираем. Теперь нам нужно протянуть нашу веревочку на комбинезончике. Я протягиваю ее между столбиками с накидом под низ, примерно 2 сантиметра, подтянула под низом, 2 сантиметра подтянула под низом и так далее. Примерно 2-3 сантиметра отпускаем и завязываем узелочки. Это как бы наши бомбончики. Берем крючок и протягиваем. Можно снять с игрушки, можно на игрушки натянуть.
Выравниваем наши узелки. Все, и наш верх комбинезончика готов. Теперь не забыли спрятать ниточки, потому что я забыла. Теперь нам нужно сделать нашу окантовочку на сапожках. Эту часть мы вяжем отдельно и пришиваем ее. И делаем шнуровочку. Берем нашу ниточку контрастного оттенка. У меня это оттенок комбинезончика будет. Так. Также набираем цепочку из воздушных петель по кругу наших ножек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 столбиков я провязала, теперь измеряем. То есть я понимаю, что я охватывает, но в натяжку, поэтому я провяжу еще один столбик вперед. У меня будет того 16 столбиков и 2 столбика подъема. То есть и теперь в обратную сторону я провязываю 16 столбиков с накидом. Накид на крючок и провязываем. Вы измеряйте на своей ножке, сколько вам нужно. Может быть, кому-то больше, кому-то меньше, чтобы они потом не висели. Так, я провязала, теперь хочу померить. Так, фокус не ловит. Так, теперь давайте измерим. Все, 16 мне идеально. Теперь отрезаем ниточки. Оставляем хвостик для пришивания, чтобы вот так вот, да. И теперь берем иголку, одели иголочку, и теперь мы сшиваем вот эти вот две стороны. Пока их нужно просто сшить. Я цепляю стежок здесь. И в обратную сторону. Стежок. Здесь стежок. Здесь ничего сверхъестественного нет. Я пришиваю обычным способом. Все, мы пришили. Теперь делаем узелок. 2 штучки. Ниточки лишние потом спрятать надо. И теперь смотрите. Теперь мы пришили, немножко припускаем вниз на сапожек. Задняя часть, где у нас были стыки, остается сзади. И теперь небольшими стежками маленькими пришиваем верхнюю часть. Захватываем ножку на игрушки. Часто пришивать не надо, нам просто нужно их зафиксировать на ножке. Цепляем на игрушки и цепляем полустолбик на сапожке нашем. Опять же цепляем на сапожке здесь и выводим где-нибудь в стороне на ножки. Все, мы с этой стороны закрепили. Теперь также столбик, да ё-моё, видно? Теперь также столбик. Сейчас. Столбик. Опять же столбик на сапожке. Захватываем сразу ножку и выводим с другой стороны. Все, мы захватили теперь здесь. И так по кругу мы провязываем и доходим до конца. Завязываем с этой ниточкой и прячем. Я пришила все, и теперь ниточку я прячу вовнутрь туловища. Просто протягиваю сквозь ножку. Одну ниточку спрятала, и также прячем и вторую. Все, наша ножка готова. Теперь вяжем аналогично и на вторую, и встретимся, будем делать шнуровку. Ну так что давайте начнем. Я уже на одном сапожке вышила имитацию шнуровки, просто сверху снизу, и сделала крестик. Вводила я снизу
Снизу начинаем с верхней полоски длинной. Тут же выводим вверху, делаем поменьше полосочку и вывязываем крестик, вышиваем крестик. Ох, как неудобно. Вот обычный крестик получился у нас, и выводим иголочку там, где заводили. Все, завязываем узелок и прячем ниточки. Ну что, наши ножки готовы. Давайте оденем комбинезончик и посмотрим, что у нас с вами получилось. Ну вот, наш процесс с вами готов. Мы связали комбинезончик, обвязали сапожки, как сзади смотрится. Тоже смотрите, поправляйте. И что, теперь нам нужно с вами связать шапочку. Шапочку я буду вязать розового оттенка, как и сапожки. Нам понадобится также два оттенка, светлый и для бомбончика. Начинаем вязать нашу шапку. Провязываем 22 воздушные петли. 1, 2, 3, 4, 21, 22. 2 петли подъема. 1, 2. И в обратную сторону вяжем столбиками с накидом. Начинаем вводить в 20 петлю. Это наш первый столбик с накидом. И провязываем до тех пор, пока не останется у нас 7 свободных столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ставим маркер в этом моменте и провязываем столбиками с накидом. Мы провязали с вами 15 столбиками с накидом. Теперь провязываем 16 полустолбик. Все 3 петли мы провязываем в одну. Затем мы вяжем столбик простой и соединительный. И у нас должно остаться 4 столбика свободных. Делаем петлю подъема, разворачиваем наше вязание, провязываем первый столбик обычный, потом полустолбик, все 3 петли в одну, и до конца мы провязываем столбики с накидом. Встретимся в конце ряда. А теперь делаем 2 петли подъема и провязываем в обратную сторону также столбиками с накидом 17 петель, и у нас на конце останется одна свободная. Один, два. Я провязываю 17 столбик. 18 мы провязываем простой столбик. Теперь у нас остается, смотрите, 4 рабочих петли. В нашем случае мы сейчас будем работать с двумя. В первый провязываем столбик простой, а второй столбик мы провязываем соединительный. И у нас остается 2 петли, это для следующего клина. Делаем петлю подъема, разворачиваем, делаем также столбик простой, полустолбик с накидом, провязываем все 3 петли в одну, и до конца ряда мы уже с вами провязываем столбики с накидом. Встретимся с вами в конце ряда. Провязали до конца ряд, делаем опять 2 петли подъема, разворачиваем вязание и продолжаем вязать столбиками с накидом до того момента, когда у нас останется одна свободная петля.
Я провязала, у меня осталась одна петля свободная. Туда мы провязываем простой столбик. И теперь у нас остается 2 свободных петли. Провязываем столбик, делаем соединительную. Петля подъема. Разворачиваем наше вязание. Также провязываем обычный столбик, полустолбик, все 3 петли в один крючок, и до конца ряда мы вяжем с вами столбики с накидом. Мы провязали с вами до конца ряд, делаем 2 петли подъема, и посмотрите, что у нас получается. Мы сужаем нашу шапочку уже на макушке, и это наш первый провязанный клинушек. Видите, у нас получается тут 3 ступеньки. Раз, два и третья завершенная. Ступенечки — это наши не провязанные воздушные петли, которые мы оставляем на конце. 6, да? Одна ступенечка, 2 петли, одна ступенечка, 2 петли. Теперь нам нужно повторить все то же самое, такое же действие, и начать вязать. То есть мы сейчас с вами провязываем столбиками с накидом до тех пор, пока не останется 7 непровязанных петель. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 отсчитали, поставили маркер, и до этого момента вяжем столбиками с накидом. Я провязала, осталось у меня 7 столбиков недовязанных. Теперь я делаю полустолбик, все 3 петли в одну, и у нас остается 6 наших рабочих, которые мы сюда делаем столбик и соединительные. Все, разворачиваем наше вязание, петля подъема, и вяжем в обратную сторону. Провязываем также столбик, потом полустолбик, все 3 петли в одну, и до конца ряда мы заканчиваем полустолбиками с накидом. Закончили ряд, 2 петли подъема, разворачиваем вязание и вяжем теперь до того момента, когда вот здесь вот на стыке у нас останется одна непровязанная петля. Одну. Я довязала, у меня осталась одна непровязанная петля, сюда мы провязываем обычный столбик. Теперь наши 2 рабочие петли, обычный столбик и соединительная, петля подъема, и разворачиваем наше вязание. Также все повторяем, делаем столбик, потом полустолбик, все 3 петли в один, и до конца ряда провязываем полустолбики с накидом. Довязали с вами до конца. Опять 2 столбика подъем, 2 петли подъема, разворачиваем наше вязание, и в этом ряду мы с вами будем делать отверстия для наших ушек. Для того, чтобы мы могли понять, сколько нам нужно сделать столбиков, давайте примерим. То есть примерно вот так вот до бровок, да, или где-то 3 ряда над глазками, да, свободно будет. И прикладываем так вот, да, чтобы мы могли видеть. И отсчитываем, сколько у нас примерно петель получается. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У меня это 7 петель вверх. Поэтому продолжаем вязать. Я провязываю 7 столбиков вверх. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Так как ушки на тигрулек у нас маленькие, поэтому 3 воздушных петли будет достаточно. Раз, два, три. Отсчитываем. 1, 2, 3. И в четвертую вводим. Все. И довязываем почти до конца столбиками с накидом. Не забывайте, что одну петлю всегда на конце мы оставляем для обычного столбика. Я провязала практически до конца. Остался последний столбик у нас, как всегда, провязываем. И остались 2 петли рабочих. Провязываем первый столбик обычный. И конец у нас соединительный. Все. Теперь продолжаем дальше опять вязать. Вяжем столбик подъем, разворачиваем наше вязание, провязываем первый простой столбик, полустолбик, все 3 петли на крючок, и до конца ряда мы с вами провязываем полустолбиками с накидом. Довязали до конца, и смотрите, мы с вами провязали уже 2 клинышка, и как у нас закругляется макушка, да, на шапочке. И таким же способом мы вяжем столько клиньев, пока наша шапка не будет охватывать полностью голову игрушки. То есть мы первое ушко с вами сделали. Сейчас я одену его. Так вот, да. Теперь нам нужно провязать столько рядов до следующего ушка и также сделать отверстие для ушка. На первой шапочке у меня получается 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. В 7 ряду я уже начинаю делать отверстие для шапочки. Здесь на этой игруле я буду делать также, потому что расстояние ушек практически одинаковое. То есть вам нужно вязать таким же способом, как мы с вами связали 2 клинышка, до самого конца, пока не обхватит всю голову нашу игрушки. И не забывайте про окончание шапочки. Все, вяжем с вами самостоятельно клинышками, и не забывайте еще провязать 5 рядов и сделать отверстие в 6 для нашей ушка, для нашего ушка. Уже заговариваюсь. Вот. Вяжется шапочка легко. Вяжется шапочка легко, ничего сложного нету. Сейчас мы с вами продолжаем вязать, да, столбиками с накидом, не довязываем первых 7 столбиков. 7-ю мы делаем с вами полустолбик, 3 петли вместе, и остается 6 рабочих петель, которые это будут наши клинушки. Все, вяжем самостоятельно и встретимся уже в конце, когда шапочка будет у нас большая. Ну что, я довязала шапочку, у меня получилось 25 рядов. Вот так вот она сейчас у меня выглядит. Сейчас нам нужно с вами шапочку связать. Я обычной вязкой полустолбиками связываю шапку, не цепляю за передние и за задние столбики, да, как правильно это делается. Я просто их связываю между собой. И столбик к столбику мы провязываем друг к дружке. И так до конца ряда мы связываем их, и все. Я заканчиваю последние столбики. Делаем воздушную петлю и вытягиваем ниточку. Обрезаем.
И вот эту ниточку нам нужно просто спрятать вязкой иголочкой, протянуть вдоль нашего вязания вверх. Выворачиваем нашу шапочку, смотрим, как у нас получилось. Теперь нам нужно с вами связать бомбончик. Бомбончик вяжется простой. Начинаем с кольца амигуруми 6, потом 12, 1 плюс 1, потом 2 плюс 2. Это у нас 24 столбика по кругу уже. Провязываем 4 ряда без изменений и идем на уменьшение. Кольцо амигуруми 6 столбиков. 1, 2, 6. Затягиваем кольцо. Второй ряд провязываем прибавки. Каждый столбик по прибавочке. 12 столбиков по кругу получится. Третий ряд столбики и прибавка, столбик, прибавка, и по кругу 18 столбиков у нас должно получиться. Прибавка, столбик, прибавка. И так до конца ряда. Начинаем четвертый ряд, 2 столбика и прибавка, 2 столбика и прибавка, так до конца ряда. И по кругу у нас будет 24 столбика. Столбик, столбик и прибавка. Провязали с вами 4 столбика. Теперь 5, 6, 7, 8 ряд мы вяжем без изменения, по кругу 24 столбика. Встретимся в конце 8 ряда. Провязали 8 рядов. Теперь нам нужно сделать убавочки. Делаем 2 столбика и убавка, и до конца ряда, и должно у нас получиться 18 столбиков. Раз, два и убавка. 10 ряд провязываем столбики и убавкой до конца ряда, и у нас получится 12 столбиков. Столбик и убавка, столбик и убавка, и так до конца ряда. Закончили ряд. Теперь в этом моменте давайте набьем наш бомбончик холофайбером. Мы набили с вами бомбончик. Теперь наше отверстие нужно закрыть. Делаем подряд 6 убавок. Я сделала 6 убавок. Вытягиваем ниточку. Оставляем отрезок, чтобы мы могли пришить наш бубон к шапке. И последнее нам осталось затянуть нашу дырочку, да, чтобы не было отверстия. Берем иголку и цепляем иголочкой за переднюю стенку петли. 6 столбиков. 3, 4, 5 и 6. И затягиваем. Все, делаем закрепительную ниточку. Поправляем наш бомбончик и берем нашу шапочку. Так, вот наша макушка на шапке. Прикладываем наш бомбон и пришиваем. Старайтесь пришивать не за передние ряды бомбончика, а примерно за третий, где у нас были убавки 1, убавка 1, убавка, чтобы наш бомбончик плотно прилегался к шапочке. Захватываем на шапке и захватываем на бомбоне. На шапке по кругу, да, все делаем. И на бомбоне. На шапке и на бомбоне. И так хорошо пришиваем. Привязала бомбончик, закрепила его внутренней стороны. И все. И давайте теперь примерим, что у нас с вами получилось. Вот такая вот девочка у меня получилась в шапочке, в комбинезончике. Если вам понравился мастер-класс, поставьте, пожалуйста, лайк, пишите вопросы, если есть, спрашивайте, задавайте. Все, всем хорошего дня и пока-пока.